Зірка серіалів Утьосов, Єсенін, Адеса Мама та «Сцілення коханням. А ще незміна актор Київського театру, драми та комедії на лівому березі. Найбільшу популярність Володимиру Горянському принесла роль у багатосерійній стрічці День народження буржуя. Її зняв режисер Анатолій Матешко. Нещодавно Горянський погодився зіграти в його новому фільмі мюзиклі Трубач заради ролі Володимир Горянський розпрощався із волоссям і став на бік зла. Компанію на знімальному майданчику йому склали Нона Гришаєва та Олексій Гурбан. На великі экраны трубач выйдет 27 березня. Итак, друзья, 2014 год, надо сказать, будет богат на кинопремьеры отечественного производства. И среди этих фильмов можно будет совсем скоро увидеть фильм, который называется «Трубач». И одна из основных ролей нашего гостя Владимира Горянского у нас в студии. Доброе, Доброе, утро. Доброе утро. Картина «Трубач». О настоящем таланте, которому в нашей реальности нужны зубы и когти. Расшифруйте. Ну, действительно о таланте, потому что, вы знаете, талант он раним, бездарность, она ведь пробивается сама, понимаете. А вот талантливый человек, поэтому фильм о очень талантливых детях. Которые все-таки умеют Отстоять себя, свой талант Своих друзей И ну, фильм заканчивается Естественно, как любые сказки Они заканчиваются Победой добра Я воплощаю Ну, как бы другую сторону Зло Но зло такое, знаете, не, не очень Образ вот такого героя Гамкала, который мне нравится Например А как вам работалось с детьми? Там очень много детей целый оркестр. С детьми, конечно, не просто работать. И был большой подготовительный период, потому что много номеров танцевальных, которые нужно отрепетировать, чтобы это было здорово. Я чувствовал, что мы соскучились вот по комедии, по музыкальной комедии. Зараз самый час Рома Смытова запытания. Наши спонсоры, торговельные марки Якоб Сунарх, Владимир, некоторые кинотеатры Крыма, Заранее они подтвердили, что в Крыму будет прокат этого фильма под названием Трубач. А вот вообще, как вы думаете, кино способно объединить людей в данной ситуации сегодня в Крыму? Вы знаете, в общем, да, но не только кино, а люди, кино, популярные, известные люди, которые имеют влияние на умы, они ведь тоже умеют объединять. Допустим, после э, Дня рождения Буржуа, действительно, огромная страна стала большой деревней. Вы понимаете? Я иду со мной, здороваются, улыбаются. Где бы я ни был, в Крыму, э, на Донбассе, в Киеве, в Израиле, в, в Германии, потому что там очень много русскоязычных и людей наших, и украинцев, которые смотрят все, и дети, и все объединяются одной идеей. Но хорошее кино обязательно нужно смотреть на большом экране, тем более не, не в одиночку, а большой хорошей компании друзей, родных, близких. Владимир, пригласите, пожалуйста, до украинцев. Крымчан, безусловно, когда можно увидеть кинофильм «Трубач», в котором мы приняли участие? «Трубач» выходит на широкий экран с 27 марта. И я думаю, что вот сейчас, в этот период, он очень актуальный. Потому что вы придете на него, и вы выйдете немножко другими людьми вы увидите наших детей. Потому что сейчас все происходит, это будущее наших детей. Поэтому мы должны сейчас думать не о нас, уже проживших какую-то часть жизни, которые жили и там, мы знаем, что такое Советский Союз, и живем здесь, а нужно думать о детях, которым жить завтра. Вот и все. Абсолютно добрый человек, народный артист Украины Владимир Горянский в гостях в студии Снеданку. Задумывайтесь до Спасибо вам спасибо. огромное, Владимир. Спасибо, Будем спасибо. видеть в лучшее. Снеданок открываем.